Тяжело играть в Черкасах. У вас просто супер поддержка зала, фанов и так далее. Вот. Сколько здесь играл, всегда, по-моему, развязывалась игра в концовке. Но я рад, что мы победили, рад, что контролировали игру, наверное, минут 35. Ну, а потом просто дали забить легкие, легкие броски. Они забили пару трехочковых, которые и дало им как бы силы и, догнать нас. Было очень тяжело. А, как уважаешь, в конце этой игры, что стало решаемым? Да, все. Все, наверное, и подбор, и, и защита, и не знаю. Каждый момент, знаете, в такой игре и при таком счете каждый маленький момент это очень важен. Поэтому что-то выделить конкретно. Рад, что победили, потому что здесь очень тяжело играть все Спасибо. Сергей Зеленин, главный тренер баскетбольного клуба «Азовмаш». Пане Сергею, ваше бачение сегодняшнего матча? Очень напряженная игра. Готовились к такой серьезной игре. Сильная сторона этой команды, мы знали, что будет два защитника, которые набирают всегда много очков. Агрессия от них была. Потеряли контроль последней четверти, наверное, за счет усталости. Усталость была, я не мог использовать игроков некоторых, не, не рисковать. Вот поэтому напряженная концовка получилась из-за глупейшего разговора эмоций э -э Пустозвонова, который получил технический и дал возможность сократить. Очки эти во время игры. Ну а в концовке, как вы спросили, в чем. Ну, здесь действительно, может быть, не они где-то неправильно сыграли, а мы наоборот здесь собрались и защитили последнюю атаку. То есть скажу так, что у них был шанс, не воспользовались им. Минус нам, что мы дали этот шанс. Just a few words about this game. was a good team. Uh, in the third quarter, it was uh, really what hurt us. They got up very early in the third quarter, and we had to fight back to cut the lead, and we just didn't have enough to. come out with the win. очень хорошая команда, и третьей четверти они начали немножко лучше играть, и мы просто не смогли догнать их. в конце все очень близко, что Um I think that uh mm -hmm. just that we didn't have a, set offense, um, to get a good shot. Мы сказать, что немножко слишком рано. И, к сожалению, мы получили два шанса, но ни один не И если вы было два шанса в последние один секунд, это хорошо. Мы просто должны это Футбольного клуба МАП Максим Сергеевич, вашу бачину сегодняшней игры была очень сложная игра, очень тяжелая. Не все получалось. Но хочется поблагодарить игроков за то, что они верили в тот план, как бы в ту стратегию, которую мы выбрали на, именно на эту игру. И вот эта вот вера помогла в конце все-таки наладить командные действия и в защите, и в нападении, и как бы достать соперника. Но э, были во время игры три отрезка, буквально по 2-3 минуты, в которых команда провалилась. То есть, если так взять, то где-то приблизительно 30, 25-30 минут мы играли хороший, организованный, качественный баскетбол. Но вот эти вот отрезки, отрезок 10-15 минут... Э, сделал то, что сделал. Азовмаш а, оторвался в счете, и нам пришлось потратить очень много сил для того, чтобы догнать. Тем более, там есть небольшие проблемы со здоровьем, как бы и ротация была неполная. Вот, и в конце, вот, видимо, этой усталости и затраченных сил на то, чтобы догнать, и где-то не хватило для того, чтобы совершить эту атаку. По остальной комбинации, бы мало завершилась? Ну, немножко рано надо было передать 4. Вот. Как бы просто был нарушен тайминг конкретной комбинации. Вы сегодня задоволены своей командой? Я очень доволен тем, что команда проявила характер. Были моменты, которые, когда мы играли очень плохо. Вот. Но то, что команда смогла собраться, то, что команда не опустила руки и продолжала биться и при этом не просто там перешли в какой то индивидуальный баскетбол а именно э, играли то что мы отрабатывали то что мы готовили и, как бы, я доволен вот этим вот этими моментами а вот то что уже не получилось это будем разбирать это чисто рабочий момент это то что можно исправить